Я слышал кашель и подумал, а почему звучит подлец? С какого бока тут надуло? Как далеко бежит гонец? Я слышал кашель и подумал, сейчас наука даст ему. Ученый в кашель сильно плюнул и оздоровила страну. В Европе кашель неустанный все экономику пугал. Идет, звучит он как-то странно, но не на тех он, гад, напал. В Европе кашель неустанный, и отстаем от США, и не даются бизнес-планы, надежды роста всех лиша. В Европе кашель неустанный, и отстаем от США, и не даются бизнес-планы, надежды роста всех лиша.